Друзья, всем привет! Вы на канале Записки Куровоза, меня по-прежнему зовут Денис. Понедельник, 6 утра, город Иваново, Яндекс.Такси, тариф эконом на автомобиле Лада Гранта 2023 года. Выходим на линию, заправляться пока не заправлялся, потом позже заеду, не хочу, мне лень. Вот, сейчас будем выходить на линию. За 20 минут 264 рубля, да, такие цены с утра в понедельник. Приехали на ЖД вокзал. Приходил заказ, желток с подачи 11 километров, Карл 11. Село Семеновское, надо было ехать. Платная подача, плюс, там что-то, платная подача 130 рублей была. Вот, но как бы, все же все понимают, да. Сребинский заказ приходит тоже, плюс 30 коэффициент. 6 минут подачи хотя бы, да. Не 11 километров. Это вообще прям звучит как бред, да? Ладно, подаемся дальше. Работаем. Включусь часа через пару, через 3, может, когда час пик уже откатаю. Вот. Если ничего интересного не будет, включусь попозже. А пока я подаю автомобиль на следующий заказ, вы поставьте лайк под этим роликом, авансом, да, скажем так. Напишите комментарий в поддержку канала позитивный, без негатива, пожалуйста. По возможности, да, если кто-то хочет там негатив, это не сюда, это не здесь. Такое здесь банится, потому что это пространство позитивное. Негатив оставить себе. Мы тут... Я сам могу про негатив. Ну зачем? Какой об этом смысл? Да? Вот. Значит, что я говорю? И если не подписаны, подпишитесь на канал. Вам не сложно, мне приятно. Все, едем, подаем. Я работаю с Эксперт Парк уже не первый месяц. Это надежный партнер, особенно для самозанятых. Комиссия всего 65 рублей в сутки и списывается только в те дни, когда реально выходишь на линию. У них не просто поддержка, там живые люди, которые действительно помогают, будь то с регистрацией, с путевыми, с ОСАГО и даже с налогами. Отдельно отмечу, за каждого приглашенного самозанятого дают 2000 рублей бонусом. Все четко, без лишней волокиты. А если хотите зарабатывать еще больше, подключайтесь через Эксперт Парк и к доставистам. Техподдержка расскажет подробные условия сотрудничества. В общем, всем ценителям стабильной и адекватной работы рекомендую Эксперт Парк. Ссылка в описании. 251 рубль. Приехали господи, первый полевой на Багаева. 307 с бонусом от Яндекса. И пришла доставка с коэффициентом что-то около 400. Или 400 даже. И я уже вижу, куда ехать даже. Короче, частник какой-то со 2-й Южной на Батурина. Вот. Я прям даже удивился, что доставка упала в учетку эконома и с таким коэффициентом хорошим с утра. Вот. Я еду, 6 минут подача. И стоить она будет очень адекватных денег. Так что работаем, господа. Работаем. 7:34 на часах. 1,5 часа отработали. Пока деньгами не могу похвастаться. За 1,5 часа мало. Вот. Ну, сейчас вот доставочку отвезем. Да, как бы. Сейчас будет хороший заказик. Рублей 700. Есть вероятность, что он будет стоить. Вот. Так что неплохо. Двигаемся потихонечку. Узковато здесь, узко, как я не знаю где. Обочины нет, приходится сбрасывать скорость чуть не в ноль, чтобы не мотануло. Потому что ее мотает, как то самое в проруби. Вот. Ладно, едем на подачу. Забрал ключи, едем на Батурина. Пишется 11 минут, но как бы это понятно, что это нереально, потому что тут уже все встало колом. Вот, так что едем.
по цене 693 рубля. Неплохо, поехали, отдадим. Отдал ключики, 691 рубль в кассе. Включил эконом, плюс 40 пришел заказ. О, отменен. Что-то зависло, и, короче, заказ отменился. И к лучшему, потому что Шереметьевский 91 приходил. Тут неудобно максимально это все подавать, пересекать. Ты встаешь или что, или ты едешь? Я понял тебя. Встает. А мне-то надо развернуться. Тоже. А где коэффициент? Алло. Что-то у Яшки опять непонятно, работает, не работает. То ли с интернетом в центре не очень, то ли Яша хандрит. Потому что сейчас вот горели коэффициенты. Вот, и все погасло. И приходит желтый. Желтый! Яша, извини. Громовое 60, желток. Нет. Мы на такое не подписывали. Что ты сигналишь-то? Я ж тебя вижу. Ты что думаешь, я под тебя буду вылезать и буду. Желтый заказ пришел. Ну-ка, выйдем-ка с линии. Я сейчас вот в центре не готов желтки таскать. Надо валить отсюда. Причем на этом, ну, до 400 коэффициенты якобы горят, на карте не отображается. Это что-то, видимо, то ли с интернетом, то ли с Яшей. О, загорелись. Давайте попробуем. Выйдем еще на линию. Да, но желтки я сейчас брать не буду. Это 100%. Какие желтки, Яш? Ты что, опух? Видни, ты опух. Большая Воробьевская 26. Плюс 130. 4 минуты пишется по дачам. Давайте попробуем податься. 15 минут, 302 рубля. Привез молодого человека. И едем дальше. Двигаемся на Ташкентская 15. Я здесь проеду. Я вот не уверен, что я здесь проеду. Вроде. Ташкентская 15, по-моему, плюс 210 коэффициент. Что-то типа того. 5 минут подача. Поехали. 8:35. Забрал заказ из лавки. Я говорил, да, пришел мне мультик. Лавка и ресторан Шале. Здесь вот на строителей в World Class. Сначала отвезем лавочку, потом забирать Шале будем. Куда ее повезем, не знаю. Но вот ценник 476 рублей. Пока что за 2. Я на линии. Если будет накидывать еще точки, пусть накидывает. Потому что как бы, вчера вот я не выходил с линии. Вот набрасывал, и в итоге неплохо получалось. Едем, везем лавку, там, кофеек, там безалкогольное пивко, бланш, вот, лавка, безалкогольку, доставку отправляет. Законодательством не запрещено, как говорится. Вот. Так что едем отдавать, работаем. Короче, раскидал я эти два заказа, лавку и Шале. Вот, а мне еще допом упала точка, сканерный 37. Я вот сейчас тоже ее уже забрал, желтая. Я сначала тут что-то я перепутал, что это. Сейчас надо понять, где мне тут здесь что ли проехать. Вот. Я перепутал, думал Затополь, а там же вторая запрудная. Запрудная 1, в Кохму поедем. По всей видимости, в Кохму. Надеюсь, что она будет что-то стоить, потому что это частник, хоть и желтый, но я надеюсь, что каких-то денег адекватных он будет стоить. Надо еще по дороге заправиться. Сейчас надо еще пристегнуться, пищит эта штука, что я не пристегнутый. Ругается машина.
Я пристегиваюсь, если что. Это просто сейчас я с вами отвлекся немножко. Вот, короче, едем. Изначально две точки стоили 450 рублей. Мало, но как бы они обе были желтые. Поэтому ладно. А сейчас с этим заказом я надеюсь рублей на... Ой, я не знаю. Хотелось бы рублей на 800, конечно, но кто ж его знает, Яндекс. Он же цену уже не показывает. Ладно, едем, короче. Едем, отдаем. Вот. Я вообще, у меня где-то видит. У нас этот, что-то с GPS происходит. Он меня видит на проспекте Строителей. Я на Суворова, чтобы вы понимали. Обалдеть. Маршрут перестроен. Естественно, перестроен, но вроде он меня нифига не нашел. Я на проспекте Строителей, по мнению навигатора. Чтобы вы понимали, да? А я на Суворова. Суворова, Смирнова. Обалденно. Это у нас с навигацией стряслось. Вот. Ладно. Сейчас, я надеюсь, он меня все-таки найдет. Раздуплится. Ладно, хоть я знаю, куда я еду. Это же точно Кохма, да ведь? Сейчас соображу. А то есть, да, это точно Кохма. Это точно Кохма. Он меня вообще просто не находит. Видит не там, где я. У нас приходило это опять сообщение о беспилотной опасности, но как бы они каждый день приходят, эти сообщения, до сих пор вот так вот не выкидывало, чтобы я на Суворова, на Смирнова, а он меня видит на проспекте Строителей. Упорно продолжают там видеть меня. Ладно, двигаемся, короче, отдаем, потом включусь. А то опять растягиваю ролик. Надо будет еще заправиться, по дороге заехать. Я не заправлялся. Вот. С утра надо будет заправиться. На 1000 где-нибудь зальюсь. По пути будут заправочки. Едем, отдаем. Мешочек маленький, там, текстильный, по какой-то продукции забрал. Бросил вам назад. Работаем. Отдал заказ. Мешочек этот. В совокупности 907 рублей получилось за него. Так, одел я его по времени. Час. Побольше получился. Побольше. Час 10 примерно. В целом, неплохо, я считаю, за это время. 907 рублей. Вот, ладно. Надо двигаться дальше, как-то выбираться отсюда. Одна проблема, тут этот мост. Придется объезжать. Как объезжать, я не знаю. Может быть даже. Имеет смысл по эконому отсюда выбраться. Город горит по доставочке. Ну, не сильно, но как бы это горит. Ладно, двигаемся в сторону города, видимо. Двигаемся в сторону города. Не знаю, как. Или через Кохму, или через ТЭЦ поехать. А может действительно подрубить эконом, чтобы не пустым отсюда выбираться, да? Заправиться надо. Вот я сейчас, первое, что я сейчас сделаю, заеду, тут недалеко заправочка есть, газпромовская, так что надо залиться, чтобы не думалось, знаете ли, а то мало ли чего. Мы сейчас туда заскочим и поедем дальше работать. Время 11. Идем дальше потихонечку. За 30 минут и 531 рубль приехали в Пустошбор на межсоюзный переулок. Вот. В экономчике вроде что-то разгорелось, да, господи, в доставке. В экономе вообще ничего не горит. Вышли на линию по доставочке, может что даст, накинет.
адекватные. Пока что у нас с вами 11 заказов. 3. Сейчас комиссия заберет с этого заказа еще. Где-то 3 300 будет, я думаю. Время 11:50. То есть вот 6 часов будет через 10 минут. Ну вот понимаете, да, как бы. Такая работа. Такая работа. Так, дядь или тетя, смотри аккуратно. Вот, паровоз китаец какой-то выезжает задом. Видит ли он меня? Хочется верить, что видит. Дорога на межсоюзном этом переулке вообще атас. Машину таскает просто. Видно, да, на камере. Ладно, не знаю, ждем заказ по этой доставочке, что ли. Посмотрим, половим, порыбачим. Все равно нам сейчас сегодня с вами работать и работать. Да, сняли комиссию, короче, 3 330 после вычета комиссии. Не хорошо, не плохо, скажем так. Хотелось бы лучше. Ладно, работаем дальше. Забрал заказ за Бургер Кинга в Северном городе. Поедем на 3-ю Петрозаводскую, 7,5 километров. По цене 367 рублей. Ну, так себе, конечно. Ну ладно, поехали, отдадим. Забрал заказ из Чижика на Шереметьевском. Коэффициент был плюс 111. На тот момент город по доставочке горел 150. Так что это еще ничего. А сейчас, кстати, вот разгорелся коэффициентик до 300. Поедем на Калинцево на сортировку. 8 минут по цене 299 рублей. Нормально за 8 минут. Поехали, отдадим. Ну, рубрика «Поезд». Везут куда-то народное достояние, нефтепродукты какие-то, да? Там сверху, видите, да, двигается состав. Олигархи становятся еще богаче. Ладно. Мы тоже не побираемся, не на паперте, слава богу. Едем отдавать. Чижик. Коэффициент горит 360. Раскочегаривается. В принципе, вот сейчас бы даст еще этих допов с хорошим кэфом. 2-3 в этот же заказ напихал. Нормально было бы, в принципе. Пока ничего не приходит. Я на линии. Вот. Нам еще 4 минутки до получателя. Время час дня. 7 часов работаю. Едем. Дороги. Ух. Мечта, а не дороги. Чего мы не едем? Чего мы тормозим, там зеленый. Все, короче, поехал я отдам. 3 минутки осталось. Включусь, когда придет чем-то еще. Пришел заказ. Шашлычки на Короткова с коэффициентом 200 с лишним. А город вообще не горит, чтобы вы понимали, да? То есть, ну, вот так вот полагайся на эту карту спроса. А я не в том ряду стою. Сейчас будем разворачиваться. Блин, здесь очень неудобно разворачиваться. Проедем чуть дальше. Крутанемся вот здесь вот. И поедем. Там шашлычка какая-то. Вот оттуда заказ пришел. И коэффициент-то 200 с лишним. 226, что ли. Вот, а вы говорите, кайфа нет. Ну, пожалуйста. Чем вам не коэффициент, да? Ладно, едем забирать. И причем уже написали, что заказ готов. Поехали, заберем. Забрал заказ. Армяне здесь
И оказывается, короче, у нас общие знакомые есть. И прямо это, хорошие люди. Менялись контактами, они говорят, а вы в доставке работаете вроде, в такси? Я говорю, да. А это, номер оставьте свой, если что, ну, будем звонить и заказывать напрямую, чтобы, ну, типа не через Яндекс. Вот. И короче, я отдал им свои номера. И что-то так пару слов перекинулись, знаете, вот бывает встретишь людей, и несколько слов достаточно, чтобы настроение поднялось. Это так приятно, когда вот такие вещи, да, это просто огонь. Ведь как это, добрые слова и кошки приятно, да, как говорится. Пожелали друг другу удачи там. И поехали дальше. Вот. Я еду сейчас, кстати, на Парковую, опять туда, в те края, да, что вот предыдущий заказ у меня был. Вот. 17 минут пишется 608 рублей. И цена-то хорошая, понимаете, вообще огонь. Все, едем. Ну, ребята, прям неожиданная встреча, приятная встреча. Вот. Очень здорово, меня порадовало прям. Ладно, едем, время 13:30, отвозим этот заказ и дальше работаем. Да не, я перепутал, еду я, короче, это Парковая, господи, это Богородская. Что-то меня переглючило, что-то я сегодня путаюсь в географии, путаюсь на местности, теряюсь. Думал, что это Парковая там на Минской, а там же третья Парковая. Это как с утра я тоже, да, повез заказ. Думал, что еду куда-то там, а поехал в итоге в Кохму, а ехать надо было в итоге в Кохму. Вот. Так же и сейчас что-то теряюсь. В географии я не очень силен, хотя вроде город знаю. Вот. Ну, ладно, едем, отдаем, короче, 11 минут осталось ехать. Вообще хорошая цена тогда за этот заказ, потому что мы тут что-то с Богородского опять в центр, потом выскочить быстро. Вот. Ладно, работаем дальше. Короче, значит, дело такое, я привез, помните, да, я отвозил шашлычки заказ. Отвозил я, значит, туда на Парковую. Вот, включил я там экономчик, и мне с этого же дома, только с соседнего подъезда, пришел заказ по экономчику. За 320 рублей на Калинина приехали. То есть получилось у меня туда-обратно не 900, потому что сейчас комиссию еще снимут. Ну, 800 железно. Нормально. Так, я пока вышел по доставке. Вот, ну, что-то здесь как бы, ну, то, что не горит, вообще не показатель, да, как мы уже поняли. Потому что вот, когда пришел заказ с шашлычкой, вообще не было кэфа, а пришел 200 с лишним коэффициент. Поэтому как бы вообще ни о чем не говорит. Это карта спроса. Кривой Яндекс, как бы, да, то, что у них все криво работает, плохо и не отображается. Ну, что же. Какой Яндекс, какие разработчики, да, как сказать. Какой сервис, такие разработчики. Вот. Собственно, 14 часов 15 минут, 15 заказов, почти 5000. Вполне неплохо. А мы двигаемся дальше, пока без заказа. Не знаю, надо, наверное, это. Тут покрутиться, да? Рядом с Серебряным городом, потому что сейчас обед, сейчас много здесь может быть. Из Перекрестка может прийти заказ.
уж Серебряного-то города тут очень много всяких разных заведений. Ладно, ждем, собственно говоря, следующий заказ. Работаем. Короче, Склифосовский. У меня опять память на телефоне забилась. Поэтому коротко. Вот, посидела я сейчас, значит, по доставке. Приходил один желтый заказ, коротыш беспонтовый, я его пропустил. До этого отвез тортик, тут тоже на районе, грубо говоря, 200 с копейками рублей. Нормально. Вот, посмотрел в экономе вообще тоскливо все, прям очень тоскливо. Вот, поэтому я думаю, мы сейчас с вами что сделаем? Время. Вот опять желток, понимаете, проспект Строителей 44, частник какой-то, я его пропущу. Вот, я его пропущу, оп, вышли с линии, потому что, ну, как бы уже, это несерьезно, Юрик. Вот, что я хочу сказать. Время без 10:04, то есть мы уже 10 часов отработали, с 6 утра начали мы, и, грубо говоря, в 4 закончили. Давайте завязывать на сегодня. Вот, сейчас по итогам коротенько пробежимся. Завтра пораньше хочу выехать, потому что есть определенные задачи, вот, которые надо сделать, финансовые в том числе, да, поэтому выйдем чуть раньше, может быть, на часик, часов с 5. Раньше-то не знаю, есть ли смысл, вот, но с 5, наверное, ну, попробую выехать, вот, и также буду чередовать эконом и доставку. Вот, а на сегодня закончим. По итогам, коротко. Значит, 10 часов отработали. На приоритет не смотрите. У меня сейчас просто включена только доставка. Собственно, можно включить, подрубить эконом. Вот. Значит, что мы имеем? 18 заказов. Выполнили. 44 еще на цель. То есть по 22 в день надо делать. Вот. Если ничего не помешает, мы с вами ее сделаем, эту цель. 18 заказов, 5233 по сумме. Вот. Из последнего, это вот ключики, 195 рублей осталось. Там комиссия уже сейчас забирает 12% с этих частных заказов. Вот. Это коротыш был, я говорил, по-моему, про него, да? С Тополя, с М-видео на Московскую. То есть вообще прям беспонтовый заказ. Вот, это я привез с Марией Рябиной в... Куда? Господи, в Бургер Кинг на Лежневскую. Ну и так. Вот, собственно говоря, видите, да? Такая картина, все вот эти заказы. Ну, такой средний денек, прямо скажем, да? Мягко говоря, хотелось бы лучше. Вот. И вот видите, по эконому, да, ситуация. Коэффициентов нет от слова совсем. Сейчас я отвечу на телефон, секунду. Сын позвонил. Короче, двигаюсь я в сторону дома. Вот. По пробегу 149 километров проехано. Грубо говоря, от дома до дома. Потому что мне тут что ехать до дома? 500 метров. Вот такая сегодня, такие показатели. Средненькие такие показатели, прямо скажем. Да, в экономе-то вообще все тоскливо. Доставка вытягивала меня сегодня. Вот, давай, Рио, езжай. Так что как-то так сегодня поработали. Закругляемся. Сейчас главное курьера самоката не переехать, чтобы он в меня не влетел, тоже главное. И вот переехать, ладно, это естественный отбор. Главное, чтобы он в меня не влетел. Где он тоже ходит. Как вся в селе. Можно забрать человека из села, но село из человека забрать невозможно, да? Все, вот, собственно, заканчиваем на сегодня. Спасибо, что посмотрели это видео. Лайки, дизлайки. Комментарии, подписка на канал всячески приветствуется. Ссылочка на парк в описании. Переходите, подключайтесь. Давайте работать и зарабатывать вместе. А на сегодня это все. Всем удачи.